Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Ван Киви. С вами Зара. Сегодня мы продолжаем играть в Майнкрафт. Я не знаю, что нам построить на первом этаже больше, так что давайте свои предположения. Сегодня я хочу заняться вторым этажом. Давайте посмотрим, что можем поставить мы на второй этаж такого красивого. Синяя кровать. Синяя кровать. Окей. Стол картографа. Вот шкафы. Книги и доски, окей. А книги у нас из чего? Бумаги, это я знаю. Бумага из тростника. Тростник у нас где, не знаю. Так, шкафы эти точно нет. Короче, я не знаю, что нам поделать. Ковры мы тоже не можем. Давайте... ладно, не буду я ничего трогать дома. Давайте мы возьмем меч, еду. Не, я знаю, я поставлю кровать пока только там. И все. Хотя кровать можно на нас... Ладно, я сделал... Кровать надо, короче, с собой забрать. Я решил походить, можно так сказать. Я возьму топор, меч, доски только положу. Еду и пойду кирку, и пойду куда-нибудь. Мы с вами походим. Можно сказать, Хотя, почему походим? Меч, кирка, остатки железа. Остатки железа берем. Пал. Нагрудник. Не хватает одного железа для нагрудника. Тут я железную кирку. О, нам палок не хватает. Мы же сделаем себе еще вдобавок железную кирку. Палки. Сделаем вдобавок себе железную кирку. Я решил, пойдем мы в пещерки. Железная кирка. О, я еще. О, да. И железный меч. Все. Так, и железный меч. Все, положим, все. Нам не нужное. Например, кровать поставим. Потом сейчас мы пойдем на чердак. На нашу комнату, а не на чердак. Так, топор мы тоже положим. Факела возьмем. Меч деревянный пригодится, положим еще. Кирка оставим. Эту кирку сюда. Все, нам больше ничего почти не надо. Сейчас пойдем поставим кровать и пойдем в пещеру. Кровать, я придумал, будет располагаться у меня вот тут, прям так красиво. Хоп. Нет, это слишком низко. Все, давай как-то во. Только не так. Ну вот, да, вот. Так она будет красиво смотреться. Все, давайте пойдем теперь в пещеру, которую мы давно с вами, давно в сериях других были, там булыжники всякие добывали. Вот, пойдемте туда. Так, вот пещеру. Уголь я не буду трогать, нам пока уголь не надо. Мы пойдем подальше в пещеру, в глубину, в самую, вот сюда. Освещать будем ее. И тут тупик сразу же. Окей, это тупик. Тут тупик. А вон там тупик, но надеюсь, что нет. Слушайте, это что такое? Воу! Меня сейчас могло завалить аккуратно. Слушайте, это у нас песчаник, он красивый, я думаю, можно его собрать, только надо аккуратно сейчас собирать его. А то вдруг сейчас все повалится от чертям, и мы помрем. Это будет печально. Потому что помирать я еще не собрался. Так, все. Песчаник собираем. Он что-то украсит в нашем доме, я так надеюсь. Булыжник, который соберем, лишним он не будет, когда-нибудь да пригодится. Вот эти стенки откопаем. Тот... Ой-ой-ой, песок. Где-то ты... Откуда ты
какой-то пляж, что ли, или что? Пляж какой-то реально. Ну, дайте-ка я поднимусь сюда и посмотрю, что это вообще пипец. Куда столько песка-то падает все это время, а? Охренеть, просто рушится песок и рушится. Песок рушится и рушится. Конечно, мы сейчас огромную яму в пещеру проделаем. Может, мы потом когда-нибудь ее увидим на суше. Типа, знаете, так будем искать. Тихо, тут надо быть аккуратнее. Тут какая-то яма была с лавой, допустим, может быть. Не, все нормально. Так, вот тут еще песчаник этот есть. Ой-ой. Да-да. Сейчас полетит песок. Говорю, полетит, значит полетит. Может, я видел, что он полететь может. Ну, были 20 этих песчаников. 21, ага, есть еще где-нибудь. Да, вот тут может полетит песок. И отсюда может, но... Все. Все эта яма забита песком. Сюда были 23 гладких песчаника. Ну, а эта пещера, можно сказать, безресурсная. Тут только уголь вначале, но он мне не нужен. Хотя я что-то очень низко нашел, тогда, когда прокапывал. Ай! Просто твоего братишку убил, и тебя убил. Жесть. Да жесть, давай регенерируем хп слегка. Все, пару сердечек отсутствует. Это жестко. Я ж не знал, что у меня скелетон. Паук! Что-то чем дальше, тем страшнее. Все, поехали. Да ты задолбала. Хавай, хавай, хавай. О, железо. Зашибись, а. Так, я пойду в ту сторону, там паук. В этой стороне выход. Паучок. Слушайте, дайте-ка я подберу эту стрелу. Как-то осветим это место, чтобы хоть... Тихо. Паук. Красавчики мы с вами, а. Просто положили паука. Зашибись, хоть что-то, можно сказать, мы ценность нашли. Это железо, которое лишним не будет, броню, так сказать, себе сделаем. Хоть какую-то железную, не полную даже. О, еще железо. Так, давайте-ка мы булыжник поменяем на железо, железную руду. О, еще. Так, давайте светим стенку. И еще парочку. О, не парочку, тут под ним-то еще есть приличные железные слиточки, да. Хопа. Нормально так. Все, сколько? 16 слитков. Ой, точнее, руды у нас есть. 16 слитков мы собрали. Так, ну что, тут, наверное, некуда идти, да.
ищем другой путь исследования наших пещер. Тут пока есть... Так, так, так. Слушайте, тут огромная поляна. И тут выход, но есть еще... И тупик, выход и тупик. И железо, я увидел железо. Зашибись, у нас тут Майнкрафт. Тут собирались построить дом, но добыли, получается, железо. Так, все. И еще, да ладно. Зашибенно, слушайте. Уже считать 28 слитков мы собрали. 9:33 мы слитка собрали уже. Ой, точнее руды, но из них же потом мы сделаем потом слитки из них. Так. Ой, еще железо, да ладно. Что-то мне сегодня только пока на железо и придет. Все. 34. О, я чуть... Так, воу. Ой, майно крипер. Вот тут порох крипер. Тихо. А! Ни хрена! А! Идите нахрен! Уходи. Беги отсюда нахрен. Жесть. Иди отсюда. Ешь давай, ешь. Это жесть. А! Иди нахрен. Неужели мы умрем? Неужели? Ладно, давайте я включу креатив. Грузи! Это единственная ситуация, это вторая ситуация, когда я включаю креатив. Фу, дорогие друзья, это мы где? Жесть. Все, я ничего не беру с креатива никогда. Просто я использую с них вот таких случаях. Когда у меня остается столько мало хп. И очень хорошие ресурсы. Вот реально сейчас у нас есть железные слитки. Точнее, руда. Я извиняюсь, что я включил креатив. Сами видите, какие были ситуации. Ложи давай, ложи. Топливо. Где у нас уголь? 22, думаю, достаточно будет. Все, больше мы пока туда не ходим. Поджигай печку, пау. Все. Ложи все это сюда во все эти паучьи лазы. Всякие булыжники. Всякие блучки. Песок тоже, нахуй нам не надо. Песчаники. Так, давайте-ка, я не знаю, что нам поделать. Камнерезка. Камин. На чердаке. Для этого, блин, нужен... Для этого нужен каменяда. Окей. Но в принципе мы можем сделать камин. Давайте попробуем. Где у меня тут камень? Я хочу камин, дорогие друзья. Для этого я возьму кирпич, сделаю из него плит.
хочу плиты. У меня есть, так что так, все. Так. Я хочу камина. Камин очень будет красиво смотреться. Так, это получается, пускай будет вот тут и заканчивается вот тут. Пускай будет такой каминчик. Нет, кирка. Забирай. Я придумал, что я тут сделаю. Так надо найти место для камина. Так, где же мне тебя поставить? Слушайте, ладно, давай-ка сюда, а этот блок снеси, вот этот, снеси, все. Так. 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 Вот камин. Даже можно удлинить. Потому что я буду отбивать сзади стену тоже. Вот эту. Вот так. И нам не хватило, окей. Окей. Я думаю, нам придется поохотиться за глиной скоро, потому что у нас осталось совсем ничего. Совсем мало кирпича. Так. Хоп. Камин получается какой-то... Ой. Не туда снесите все это. Сейчас. Забери ты. Хопа. Хоп. Теперь плиты. Хоп. Готово. Слушайте, да хочу проверить на улице. Из чего делается у нас кремень? Из кремния и железа. Железо у нас есть. Давайте положим все это и сходим за кремнием. А кремень у нас добывается из гравия. Просто хочу проверить, горит ли кирпич. Потому что там мы можем сейчас прям там сделать такой себе костерчик. Такой как костерчик. Ну, точнее, не костерчик, а этот. Где гравий? Я хочу гравий. Так, это у нас все не гравий. Так, это не гравий. Так, это не гравий. Где взять гравий? Напугала мышь. Давайте возьмем, сходим факела хотя бы. Жесть.
То есть я хочу гравия добыть и как выбраться теперь? Да, вон. Думаю, как там яма такая, как по этой яме выбираться? Из гравия выпадает кремень. Именно кремень там не надо, чтобы диорит мне ваш нахрен не нужен. Мне нужен гравий. Ух, какая белая лошадка. Гравий. Факела бери. Зачем ты выбросила? Зачем ты так все выбросил этих прекрасных березовых досок, которые могут хоть что-то подправить? Нам точно не хватит, потому что я хочу трубу провести через крышу, то есть через потолок. Так. Да что ж... Вот теперь он зашел в пещеру. Давай, свети. Где вообще гравий можно найти? Под водой... А, под водой он обычно бывает, окей. И добывается он обычно лопатами. И нам сейчас надо лопата, точнее. Тогда окей. Подвода, вода и лопата. Вода и лопата нам надо. Вода и лопата. Окей, тогда давайте сейчас сделаем лопату и пойдем какую-нибудь воду. Даже можно глины будет добыть. Моя лопата моя деревянные сломались все, когда я глину добывал. Надо будет добыть себе... Сейчас, получается, кирку пока положу. Окей, так давайте сделаем себе лопат. Где там у нас? Вот тут. Так, хорошо. Теперь палки. Которых у нас нет. Давайте возьмем тогда. Извиняюсь, сопли. Так. Слушайте, ну так, давайте лопата. Палочки для начала. Палочки, лопата. Думаю, одной хватит, одна. И давайте попробуем сделать себе броню. Шлем, нагрудник, ботиночки и штаны. Что у нас есть? Офигеть, так говорите, что у нас есть реально лопата. Это как кремень нам надо. Собственно, за ним я и хочу. Так, как его одеть? Вот, да. Шлем, железо, нагрудник. Я выбросил. Стой, а где штаны-то? А, вот. Давай тогда штаны и ботиночки. Ботинки железные можете одеть? А вот, все, теперь нам все нипочем. Давайте положим все нам ненужные пока ресурсы сюда. Железо, палки там всякие и все прочее. Все у нас есть. Даже броня теперь нам если... О, темнеет. Ура. Слава богу. Наступает темнота. Вы видите, опять эти чуваки. Где они? Они тут были. Опять эти чуваки, которые синие, эти... Да еще никого... Что они около моего дома всегда делают? Как их повалить-то теперь? У нас хп там... Я боюсь хп. Почему около моего дома всегда складываются всякие
Их там трое. Нет, раз, два, три, четверо. Вон они ходят. Ух, это вообще страшно, так страшно. Откуда они берутся около моего дома? Уже второй раз. Так, около этого водоемчика нет. Около этого водоемчика у нас нету. Опа, а сюда если нырнуть... Вон он гравий, я вижу гравий, окей. Лопату бери, бери, бери. Выкапывай. Должен выпасть кремень, давай, давай. Вверх, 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 вверх. Фух. Набирай воздуха, набирай. Ныряй. Выкопай хоть один. Гравий. Ой, кремень, давай, давай. Успевай, все, красавчик, кремень есть. Бери меч, а то вдруг эти опять. Жесть. Куда эти чуваки берутся около моего дома? Я боюсь теперь выходить. Как грох. Вот у них арбалет при этом. Они арбалет нормально дамажат. Если лук у нас нормально дамажит, то их не арбалет, это жопа. По сравнению с луком скелета. Так. Все, давайте сейчас будем проверять. Давайте положим. Зачем нам столько много куриц? Давайте вот где-то столько, 33 курицы положим, они нам пока не нужны. Так, давайте положим ненужные нам вещи. Железо такое возьмем. Положим лопату вместо железа. Да ну, у нас уже гляньте. У нас сундуков много, но один из них уже забит полностью всякой всячиной там. Хотя нет, еще не полностью. Так, давайте-ка мы сделаем себе огнево. Вот, все, огонь. И возьмем сразу вот парочку этих и кирка. Кирка есть какая-нибудь поломанная? О, на один полом надо. Все. Пошли проверять, горит ли камень, ли нельзя спалить, а то сейчас бы если бы начинали, спалили бы дом, они так пропали. Все, давайте-ка проверять. Все, он не горит, но мы будем делать на плите, так что можно еще и плиту проверить. Так, тушатся они блоками. Хопа. Земля потушила ее. Все, надеюсь, нам на пару полом должно хватить, да. Все, пойдемте проверим, плита ли горит. Ой, не горит, а то хочу плиту себе еще сделать. А трубу мы тогда проведем в следующей серии. Я подобываю еще глины, проделаю из них кирпичей. Так, давайте. Бери плиту. Где плиту? У нас плита была где-то. Вот 60 плит. Давай, бери вместо земли. Хотя земля нам надо для тушения. Земля нам надо для тушения одна. Давай тогда. Где у нас земля? Вот она. Да елки, да что ж ты перекидываешь все время? Бери тогда ее в место пока этих двух кирпичных блоков. Все, давай. Поставь плиту. Подожди ее. А, то есть она не поджигается, окей. То есть нам надо туда ставить блоки. То есть вот она не поджигается, окей. Я понял. Прикол. Окей. Я понял, что мы будем делать трубу из плит. Да, трубу можно. Они как бы несколько плит, один как блок можно сделать. Так что давай положим плиты. И возьмем все, просто все, что есть. Блоки.
Пойдем перекроем пол всеми блоками. Пол перекроем блоками. Они плитами, которые вот они у нас. Всего 6 блоков понадобится. Так, раз, два. Получается. Можно на один блок даже их повыше сделать. Давай сделаем повыше. Для этого нужна кирка. Так, сломать надо сейчас будет эту крышу вот эту. Все, собирай все боеприпасы собери. Ладно, пойдемте на первый этаж возьмем себе блок, ой, кирку железную мою, где? Где она у нас? Вот она. И пойдем, грубо говоря, порубим. Это сделаю на блоках выше, потому что мне кажется, она очень низкая такая становится. Из-за того, что как бы тут стоит теперь простой кирпичный блок, они... Слушайте, а тут нельзя, тут оно, блин, уперлось. А тут лестница, блин, нет, не можно. Нет, хренушки. Хотя... А нет, можно. Почему бы и нет? Я делал вот об камень, а тут можно, гляньте, вот так вот. Хопа-хопа, да-да-да-да-да. Оп, все. Теперь осталось дело за небольшим. Даже можно вот так вот оставить, мне нравится. Вот, теперь давайте доделаем наконец-таки полы. Чё? Что, дорогие друзья, у нас есть камин. Ура! Ай, оно ж не всегда горит. Оно не всегда горит, дорогие друзья. Не вечный источник огня, оно гаснет на кирпиче. Окей, давайте попробуем сделать трубу. Пойдемте, давайте будем делать трубу. Давайте будем делать трубу. Бери зажигалку, то покажу что-нибудь из дерева. Тут не подпалил в доме. Окей, так, давайте будем делать трубу. Нам надо что-нибудь для поднимания. Это у нас хватит так досок березовых. Давайте зажигалку вообще положим пока в сундук, а то будет мешаться. Трубу давайте делать. Трубу. Мы потом снесем эти березовые доски. Пускай пока так постоят. Так, хоп. Так. Сейчас надо будет проламывать блок и подниматься сюда. Проламывать вот тут. Топорик надо было взять, ладно. Тихо, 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 тихо. Да-да-да. Нет, не тут, не тут. Не тут ты проламываешь. Следующий блок это вот этот проломать. Получается. Вот. Блин, тут ступенька, но я думаю, она мешаться не будет. Типа, эта ступень, она как бы... То я видел, что такие дома, где даже ступени ломали. Это очень красиво получается.
Так что это ничему не навредит. Ну что, поехали. Хоп. Опа. Ой-ой-ой. Все, воспроизводим трубу из дома. Я не знаю, как она будет с высоты. Ой-ой-ой. Так, надо сейчас тебя будет забрать, этот блок. Забирай, забирай. Ой, пошел. Красавчик. Ладно, давайте вот один блок добьем, вот этот вот. Все. Труба будет вот такой вот высоты. Вы еще не видели, что я хочу. Я хочу взять плиту. Вот, да, вот, да, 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 да. А теперь... Твой налево получится ли? Получится. Куда денешься? Денется-то она. Тихо, надеюсь, мы не упадем. Потому что мы тут плиту-то взяли. Плиту-то мы не взяли, окей. Придется возвращаться в дом. Пошел. Топор сейчас еще можно будет взять, хотя зачем? Хоп. Слушайте, это уже что-то похоже на камин. Я даже решаюсь все-таки убрать этот блок. Вот. Поднять его вообще высоко-высоко. Так, давай, снеси все это. Пофиг, снеси киркой. Пойдем за плитами. Красавчик, все. Пошли за плитами, плиты. Эх, какой дом у нас получается-то хорошенький. Так, плиты вот 60 штук. Вместо этого теперь мы должны... Я еще подумал, может столик сделать посередине прям комнаты. Так, все. Теперь мы должны уже будем подняться, окей. Как-то нет, я возьму все-таки топор, пойду. Слушай, так, слушайте. Так, топор. Железный у нас где-то был. Неужели я его где-то проворонил, можно так сказать? Так, а пару этих хватит на палки. Хватит на топор пару слитков. О, топор можем сделать, окей. Все, пошлите. Так, все, положи это все к чертям. Гравий. Тут вот все это, что блоки я еще оставлю. Вместо курицы пока возьму топор, все, пошли. Пойдем, ты поднимешься сейчас. Поднимемся мы на крышу. Я знаю, что надо из ада этот адовый блок такой, но его сейчас очень нелегко будет нам добыть, потому что мы еще даже не построили портал. Вот у нас нет обсидиана. Так вот у нас какая красивая труба выходит. Давайте продолжим ее строить. Опа. Так, все, вот только эту штучку осталось снести. И все, у нас готова труба. Все, спускаемся. Топор. Все. Мне нравится. У нас теперь камин даже есть.
Ой, мы не заделали. Вот, дотянулся, красавчик. Так, все. Давайте положим все это в сундук. У нас есть свободные места еще. Хоп. Хоп. Кирку тоже. Топор тоже. И для слитков уже места нет, да? Окей, все, весь сундук забили. Окей, все, давайте положим тогда слитки сюда. Курятину в руки и доски сюда. Давайте пойдемте посмотрим, как у нас вышла труба. Вау, красиво. Так, вы хотите есть, все, давайте поедим. Видно, ушли эти с арбалетом. Видно, поняли, что я им не по зубам. Ладно, думаю, давайте на этом мы закончим. Вы были на канале Ван Киви. С вами был Зар. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, если вы тут впервые, нажать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем удачного времени суток и всем пока-пока.